Приветствую всех читателей ukrainianiphone.com. Некоторое время назад я рассказывал о твике, с помощью которого вы могли изменить цвет ползунка разблокировки. Сегодня же речь пойдет о расширении, с помощью которого вы сможете изменить цвет, но уже индикатора громкости. Итак, встречайте, Volume Color. В настройках данного расширения вы сможете включить-выключить твик, а также выбрать цвет, в который будет покрашен индикатор громкости. Но в отличие от того же кноп Coloring, вы сможете выбрать только из 10 предложенных разработчиком цветов. К достоинствам Volume Color стоит отнести то, что для вступления в силу изменений не требуется перезагрузка вашего устройства. Все происходит моментально, после выбора желаемых настроек. Так что если вам надоел привычный вид вашего индикатора громкости, или же вы желаете сделать ваше устройство более индивидуальным, то данный твик именно то, что нужно. Volume Color доступен в репозитории BigVoz совершенно бесплатно. Спасибо за внимание и до встречи на страницах ukrainianiphone.com.